Этот светлый праздник приходит каждый наш дом, каждую семью. Празднование Дня Победы – это утверждение преемственности поколений, верности героическим традициям нашего народа, воплощенные в строительстве сильной и процветающей отчизны. Мы отдаем глубокую кто героически прошел долгий путь трудными боевыми дорогами, кто великую победу в тылу, а в послевоенное время возродил из пеплища родную землю. Величие силы духа, патриотизма нашего народа, выстрадавшего победу, не способны годы. Никогда не погаснет огонь народной памяти о мужестве, героизме, духовное величие солдата-освободителя. Мы нещадки подвигов и бессмертия славы своих отцов и дедов Святочним и приумножаем традиции старших поколений воинов-победителей.